Здравствуйте, как я и говорил, там, где обратный молоток, там и споттер. Вот, сделал я вот такой споттер, пробовал таким кабелем, сечение, не знаю, PZ3, по-моему, называется маркировка, да, PZ3. Но сделал 3 витка, поместились. Но греется очень кабель, поэтому взял от сварочного. Вот сечение точно не знаю. Ну, обычный стандартный сварочный кабель сделал по 1,5 витка, можно сказать так. Ну и в принципе на выходе около 900 ампер пиковая я замерял и 3 вольта. Ну, здесь пока вот такая схема. И соответственно вот нашел клемму, буду присоединять, все это делать. Но пробовал, все хорошо. И хочу сказать, у меня был вопрос, когда думал, чем же паять. Просто затачиваешь шпильку, и все паяется очень даже замечательно. Ну, в действии покажу позже. Вот. Ну, ничего сложного, также разрезал об этом. Думаю, не стоит вам говорить. Это уже везде. Ну и добавлю сюда еще вентилятор. Ну и, соответственно, коробочку все культурю уже покажу в действии, когда все будет. Все, спасибо большое за просмотр.